Узбекистана. Пожалуйста. Уважаемый Вячеслав Викторович, уважаемый Ерлан Шаканович, уважаемые главы делегации, коллеги, присоединяюсь к словам благодарности в адрес парламента Казахстана и всех казахстанских друзей за высокий уровень подготовки и организации сегодняшнего заседания. Прежде всего, хотел бы отметить эффективную работу, проводимую казахстанской стороной в качестве председателя в организации договора о коллективной безопасности. Уверен, что сегодняшнее заседание Совета и обсуждение вопросов его повестки дня пройдут, как всегда, в конструктивном духе, а наша совместная работа в рамках парламентской ассамблеи УДКБ безусловно содействует эффективности нашего взаимодействия по обеспечению защиты суверенитета, независимости и национальных интересов наших стран. Парламент Таджикистана придает большое значение активному участию в деятельности парламентской ассамблеи УДКБ, которая призвана обеспечить нормативно-правовые аспекты функционирования системы коллективной безопасности государственного УДКБ. Маджлис Милли и Маджлис Наманагу Маджлис Ули Республики Таджикистан находятся в тесном контакте с секретариатом и рабочими органами ассамблеи, обеспечивают регулярное участие своих представителей в ее различных мероприятиях. Мы ведем совместную активную работу по практической реализации программы деятельности парламентской ассамблеи УДКБ по сближению и гармонизации национального законодательства государственных УДКБ на 2021-2025 год. Наши представители в составе делегации ассамблеи принимают постоянное участие в мероприятиях по мониторингу выборов и референдумов на территории государственного УДКБ. Наиболее важные и необходимые модельные нормативно-правовые акты, принимаемые ассамблеей, мы используем для совершенствования национального законодательства. Уважаемые коллеги, на фоне усиления глобальных вызовов и угроз нарастает актуальность тесного взаимодействия в политическом измерении, расширения и повышения эффективности военного, военно-технического и военно-экономического сотрудничества в рамках организации. Наше особое беспокойство вызывает угроза терроризма, экстремизма, радикализма и проявления транснациональной организованной преступности, включая наркотрафик и киберпреступность. Мы подтверждаем готовность продолжить тесное сотрудничество с партнерами в борьбе с этими угрозами. Обеспечение надежной защиты интересов наших государств и граждан от различного рода деструктивных и преступных посягательств требует дальнейшего совместных усилий правоохранительных органов и спецслужб. В этих целях считаем важным дальнейшее совершенствование механизмов взаимодействия и координации между профильными ведомствами и службами. Вместе с тем мы не можем игнорировать потенциальные угрозы на южных рубежах организации, исходящих из территории соседнего нам Афганистана. Текущая ситуация в этой стране в силу целого ряда факторов остается сложной и реально прогресса в плане ее улучшения, к сожалению, не наблюдается. Афганистан вновь превратился в рассадник терроризма. На его территории укрепляют свои позиции десятки террористических и экстремистских группировок. Растут объемы выращивания, производства и незаконного оборота афганских наркотиков, в том числе синтетических. Возрастают риски переноса с этого направления влияния разрушительной идеологии религиозного радикализма на наши страны. Уже сегодня на территории Афганистана созданы более 1000 религиозных медресе, большинство из которых находится в афганских провинциях, приграничных к южным рубежам УДКБ.
В этих центрах готовят в том числе джихадистов к смерти. Продолжение такой ситуации в Афганистане может иметь долгосрочные негативные последствия для региона ОДКБ. В этих условиях весьма своевременным считаем принятие и дальнейшую реализацию целевой межгосударственной программы ОДКБ по укреплению таджикско-афганской границы, которая на данный момент находится на стадии подписания. Другое направление, на котором я хотел бы остановиться, это обеспечение информационной безопасности. Различные террористические и экстремистские организации и группировки для достижения своих разрушительных целей стали все больше использовать информационные и коммуникационные технологии. Они проводят широкую пропагандистскую работу через социальные сети и другие сегменты интернета. Их цель – навязывание своей деструктивной идеологии нашим обществом и привлечение в свой ряды больше сторонников из числа граждан наших стран. В целом считаем необходимым усилить реализацию комплекса мер для своевременного выявления угроз и вызовов безопасности и их последующей нейтрализации посредством совместной работы и оперативных мероприятий. Уважаемые члены Совета, сегодняшняя наша встреча проходит в сложных условиях серьезных изменений на международной арене и возрастания угроз безопасности как в глобальном, так и в региональном масштабе. Уверен, что итоги нынешнего заседания Совета Парламентской Ассамблеи будут всесторонне способствовать укреплению взаимодействия государств-членов организации по обозначению высшего управления. Подтверждаем готовность Таджикистана и далее наращивать сотрудничество по практическому продвижению всего комплекса задач, направленных на обеспечение безопасности и спокойной жизни наших народов. Желаю коллегам и всем участникам заседания конструктивной работы, доброго здоровья и больших успехов. Благодарю за внимание. Спасибо, Рустам Умаре.